Бійці наші з власних джерел розповідають, що вже ходять північно-корейські представники по місту Малітополь з перекладачами по магазинах. Чи може це бути свідчення того, що щось планується на півдні нашої країни? Чи загалом і яка кількість тих корейців може бути? Ну а ми ще чулі там вами переговорювали. Партизани дійсно дають інформацію, де в самодний доступ в тому числі. А там очень много. Багато... на украинцев осталось и предупреждали о том, что некоторые подразделения именно северокорейцев находятся в районе, только не, в самом Мелитополе, а на Херсонском и части Запорожского фронта. Ну, базирование Мелитополя и Бердянск. А в основном это те инженерные, пока это еще инженерные части, которые, которые сопровождают поставку боеприпасов северокорейских. Там очень много рекламаций по боеприпасам. С самого начала, с прошлого года, шло, вот эти офицеры сопровождения северокорейские, они были с самого начала с первыми партиями. И, в принципе, их просто увеличилось количество. И понятно, что ходят с переводчиками там, украинский или там, русский язык, они, естественно, не знают. Но это еще небольшие количества, это уж точно не линейные э, северокорейские части. Линейные они их заводят сейчас на Курщину, именно туда. Это сопроводиловка, сопроводиловка увеличивающихся э, поставок северокорейской и китайской, читайте, китайской военной продукции на театр военных действий. До речі, про продукцію північно-корейську, пане Романе, вже є кадри, як перекидаються самохідні артилерійські установки з Північної Кореї. Вони також десь в Краснодарському краї, начебто, помічені. 170 мм. міліметр. Ну, це така серйозна зброя, я так розумію. Ну, це да, кілометрів 40, Якщо з хорошими порохами, то кілометрів 40 вона може забрасувати снаряди там з точністю, звісно, проблеми великі, але. если это будет, допустим, батарея и площадной удар, то до 40 километров это, это САУ может забрасывать снаряд. Снаряд может быть ну, где-то до 100 килограмм, то есть в районе 70, может, в районе 70 килограмм. Стандартный снаряд 40-45, 155 до 50, это где-то до 70. 203 й тот 100 килограмм. Вот у нас пионы сейчас вышли, мы получили американские боеприпасы к нашим пионам 203 это 100 килограмм боеприпас, но он уже может забрасываться на дальность 47 километров по, по максимуму в зависимости от пороховой таблицы стрельбы. То есть по большому счету это говорит о том, что россияне уже начали э, выгребать в том числе северокорейскую технику. Э, причем технику э, тяжелую в том числе, это говорит о том, что своей уже однозначно нет. Мы как-то с вами проговаривали в начале этого года, то, что к концу года россияне будут выходить на нулевые складские остатки по технике. А, естественно, заменять чем? Либо производство, ну, работать с колес, но ну, это недостаточно им, как недостаточно производства снарядов. 5-7 тысяч в сутки им недостаточно, они до 10 используют, 10-12. Также вот уже вопрос стоит и по российской старой советской военной техники, которая на складах уже просто не остается. Они сейчас будут выгребать северокорейскую, китайскую, то есть половина. Ну, исходя из общего количества техники и планируемой, по крайней мере, боевых действий, если вот такая интенсивность как сейчас останется, как минимум половина техники россиянам придется добирать у Северной Кореи или у Китая. Ну, это практически одно и то же. Пане Романе, по Курському напрямку, там взагалі ситуація для росіян дуже і дуже плачебна. Тому що, от ми з вами згадували, і ключовий населений пункт це Новоіванівка. Це фактично, ну не знаю, чи не це назвати лінією бойового зіткнення, але це де концентрація найбільших боїв. От на мапі можемо бачити. Суть в тому, що кілька днів тому росіяни контролювали частину цього села, центр села. На сьогоднішній день, на 15 листопада, це селище вже росіяни не контролюють. Більше того. А 225-та бригада, штурмова наша, молодці, показали бій, обстріл позиції росіян в Новій Іванівці. Після кількох відбитих механізованих накатів росіян, вони пишуть, пішли в атаку наші. І от, власне, розстріляли позиції окупантів і відповідно зуміли просунутись. Новоивановка это один из таких реперных точек контроля поставки военной амуниции. Ну, то есть, нашего снабжения север, на север нашей группировки в Курской области. То есть, естественно, россияне туда для чего рвутся? Для того, чтобы перерезать эту основную нить или взять по ее под огневой контроль и отрезать северную или вынудить, по крайней мере нашу северную, да, вот оно видно на карте очень хорошо, вынудить нашу северную группировку свернуться, отойти южнее, то есть оставить эти территории. Естественно, попадают постоянно, попадают такие в капканы, сами же за него залазят, то есть они пытаются вклиниться в нашу линию обороны, и как только у нас есть возможность, подходят определенные партии вооружения, естественно, мы их с трех сторон практически, потому что из флангов и лобовые удары у них идет такое серьезное уничтожение, тем более российские накаты идут постоянно, они не успевают даже к ним подготовиться. То есть пытаются э, ускорить э, выдавливание наших войск курской, с курского направления теми силами, которые там сейчас есть. Россияне, там часть, часть северокорейцев на второй линии развернуто 30-40 километров. Но ну, мы до них уже достаем, и э, у них дедлайны стоят до конца года или как минимум до начала каденции Трампа до 21 января, потому что рассчитывает Путин там упасть на колени, удариться головой о землю перед Трампом, запросить у него замораживание боевых действий. То есть сейчас бросает все силы, которые только есть, это уже видно. Своих не хватает, северокорейцы, китайцы пойдут, иранцы пойдут. Главное, чтобы Далай-Ламу сюда не притащил с Тибета там тоже довольно-таки тибетцы, суровый народ в этом смысле. То есть подбирает все, все что только можно для того, чтобы максимально захватить украинские территории на Восточном фронте сейчас, почему они там, сейчас интенсивность боев опять увеличилась, будет, будет пытаться на, начинать двигаться где-то на запорожском направлении, но это больше на Великую Новоселку, в сторону Покровска, часть Донецкой области. Но и Куршина, для него очень важно как раз до инаугурации Трампа выдавить наши войска с Куршины, потому что ему запрашивать прекращение боевых действий, Трампу отдавать все и вся соболя, что еще в России там есть, мед или еще что-нибудь будет с барского плеча ему там предлагать, но ну, только чтобы остановить боевые действия. Остановить их, когда находятся украинские войска на российской территории, смерти подобно для того же Путина. То есть ему очень сложно будет выравнивать ситуацию уже внутри самой России. Потому в ближайшие, ну вот эти полтора-два месяца интенсивность боев, конечно, будет по куче не увеличиваться. Нам сейчас с точки зрения военной науки оптимально создать и растянуть их по фронту. То есть э, создать еще несколько горячих точек для россиян на Белгородчине и на Брянчине. Вот это был бы оптимальный вариант, и тогда бы та группировка, которая у россиян сейчас есть на Белгородчине, ее бы пришлось бы дробить россиянам, растягивать ее, уменьшилась бы интенсивность боевого, мы еще бы больше создали для себя э, зоны безопасности для Сум, для Харькова, ну и само собой для Чернигова. Нормально до речі, ви згадали сусідньої області з Курською областю. Це самі росіяни, їхні ресурси повідомляють, що Хаймерс обстріляв військову частину в самому місті Білгород і демонструють фотографії. От там зберігалася і техніка, і урали, якісь і, можливо ще щось. І власне прилетіло десяток військових поранено. Дальность работы Хаймер, ну, ракет, э, э, которые у нас сейчас есть, основные М-30, М-31, 86 километров. То есть, в принципе, до, до Белгорода до, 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 можно достать даже с нашей территории, не заходя на российскую. Что, в принципе, сейчас и делается. Это, кстати, хороший показатель. Раз работаем уже по самому Белгороду, по военным объектам, значит, ну, снимается некоторое ограничение. Иногда у нас были ограничения и по работу Хаймерсом в том числе, только по россиянам, и только там на дальность 30-40, сейчас бьем за 80. То есть это довольно-таки, это хороший показатель к чему? К тому, что Пентагон, Белый дом, вернее, Белодомовская администрация, та, которая Байденовская сейчас потихоньку снимает. Такі жорсткі ограничення по роботі по російській території, по крайній мере, по воєнним об'єктам, не боясь, допустимо, роботи по самому Білгороду. Тобто, во-первых, не впевнені в точності своїх снарядів, ну, звісно, уверены в тому, що на наша, на наша артилерія буде бити туди, куди заявити. Пане Романе, до речі, про США і про Байдена. Вони заявили, що в Пентагоні що до кінця. Каденції демократів і Джо Байдена вони не Україні підтримку 7,1 мільярда доларів. Якщо поділити це орієнтовно на день виходить 100 мільйонів. Чи можна очікувати якихось серйозних справді постачань збройним силам України? Це розходники, Тобто ми где-то в такій інтенсивності боїв, як зараз, Ми в сутки где-то на 100 мільйонів доларів боєприпасів. Это, это, ну как, это серьезная сумма, с одной стороны, но слишком дорогие боеприпасы. 155-й снаряд 5-7 тысяч дол долларов стоит один. А мы их в сутки выстреливаем полторы-две тысячи, только 155 -х. То есть здесь соотношение цифр, конечно, довольно-таки такое большое получается для понимания. Но это расходники, то есть это не увеличение каких-то поставок, это не накопление чего-то. Это вот в том режиме, в котором мы сейчас воюем, вот в таком режиме примерно нас будут поддерживать до 20 января, а дальше надо с 21 надо четко рассчитывать на свои силы и силы наших соседей, именно соседей, и только им будет, они будут только заинтересованы в нашей победе. Все остальные, им это так, поскольку, поскольку включает ту же Америку, это тоже надо четко понимать, они будут заниматься своими интересами. Если у них будет интерес в Украине там, против России, они будут нам помогать. Если интереса не будет, то есть наша команда не представит политическое какого-то интереса, или еще, не дай бог, притянут с собой какие-то коррупционные схемы, спустят в унитаз просто вместе с командой. Сейчас другая, в Америке другая команда зашла, вернее, заходит, по крайней мере, на управление. Ближайшие четыре года за коррупцию там слышать никто не будет, это не Байден. Потому здесь подход, надо, надо, то есть подход должен быть таким прагматичным к, к Трампу, если не найдут точек соприкосновения или с рылом не выйдут, это так у нас говорят. То треба розраховувати чисто на свої сили і на допомогу Європи. що говорити про нову адміністрацію республіканців Трампа, од новопризначений. Ну той хто буде призначеним державним секретарем Марко Рубіо, пане Романе, сказав наступне: що ми будемо примушувати до миру через силу. Як це розуміти? Наскільки це загрозливо для нас? Чи це для нас якась надія, що будуть більше тиснути на Кремль? Ну, это, похоже, скорее всего, наших классиков начитались. Тычину того же. Трактор в поле, дыр-дыр-дыр, кто за счет, а мы за мир. Ну, вот примерно вот так это выглядит. Естественно, без конкретики, без непосредственных действий, без цели. Потому что цели не видно. Мир — это не цель. Мир — это такое понятие слишком размытое. На кладбище тоже мир, и довольно-таки тихо, как говорят. То есть, Вот с, с этой точки зрения цели, к э, под определенные цели можно соглашаться на такой подход. Если цель будет восстановление территориальной целостности э, Украины, нашего государства, суверенитета, мы тоже за мир. И хоть там трактор, или, э, допустим, танк в поле дыр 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 а мы будем за мир, но только до границ 91-го года. Друзі, термінова потреба. Вчора ми з вами розпочали збір для наших героїв гурівцям. головному управлінню розвитку потрібні от вже негайно е кошти. Відповідно, вони пропонують наступне для того, аби швидше закрити банку. Вони розігрують просто феноменальну річ. Це є точна копія легендарного беку надводного дрону Магора В 5 який нищив не один корабель Чорноморського флоту Російської Федерації. Ця магора В В5» макет копія точно буде підписана керівником головного управління розвідки Кирилом Будановим. Кожен хто задонатить від 500 гривень і кратно цій сумі, чим більше задонатити в цій сумі матиме більше шансів виграти магору в В5».